Давай, деньги ходи. Ходи. И сделать заказ. Нормально, нормально, нормально. 5 минут позора. Ходи 5 рублей. 10 рублей, ходи. Ходи. Я сказал, 5 рублей. 5 долларов. Можешь? Белорусских, не русских. Русских мне не надо. Я белорус. Никто не хочет делиться с мной. Я всегда делюсь. Что это за сирен писюновый? Я хочу с этим писюновым. Еще даже вообще к неделе. Со школы пришел. Наверное, с этой школы, кто рыбу покупают и прикачивают в себя. Да? Да? Это у тебя что? Скажи, что это у тебя? Конечно же, это просто уже поесть. Даже яичко. Куриное. Ну что мне не хватает? Я хочу купить себе... В смысле заблокировано? Я же есть такая крутая. Я такая крутая шла в уголок и пишу. Я чуть буду стоить себе жопу. Коня, короче. Пошли в рай. Буду эту строить. Ой-ой-ой. Игра заканчивается. Не заканчивается никогда. А вы что строите, дураки? Ну, дураки нормально. А ты будешь червяком? Можешь брать. А мясо? Тоже. А? Тоже можешь брать. Все брать. Все, да. Ну да. Есть? Не, просто можешь брать. А что я обозначаю? Ну же, говорю, Селена Пищунова, не бери меня, пожалуйста, я молитву буду читать. Чтобы выжить. Как он убил меня с первого раза? Ну да. Я яичко куриное откусил и все. Нормально. Что ты? В дом.